8. Такая система. Игла. Пружина. Поднимается. Представляется вот это кольцо. На игле есть специальные проточки. Таким образом регулировка осуществляется топливо-воздушной смеси. Сам дроссель ходит по направляющему винтику, который включен в корпус. Сейчас разберем и посмотрим устройство. Интересная кнопка работает. Тут вот такая вот полумесяцем пружинка из проволоки. Ну, вот он так работает. Снимаем эту гайку. Штуцер. Такая вот система. Смотри. Прокладка. Нужно рассмотреть, как он устроен. Видно грязь. Все нужно промывать. Поплавок. Поплавок медный, впаянный. Игла свободно входит, свободно крутится. Интересно фиксация его. Вот такая вот припаянная пружинка, которая удерживает иглу поплавка. Помятый немножко. Ясно. Так, вот внутри вот, видно много очень грязи. Да. Вот воздушная заслонка. Видно, как она работает. Нехитрый способ. Воздушного фильтра нет. Ну, будем разбирать дальше. Вот видно пыль все-таки. Какая-то есть. Здесь пружинка. Вот заслонка сама. Отходит. Тут специальные винты кручиваются. Этот винт с медной шайбочкой. Открутим нижнюю гайку, где находится жиклер. Вот такой вот жиклер. Очень интересная форма. Шайбочка медная. Вот сам жиклер.
и ему корпус. Карбюратор полностью разобран.